Ми вже маємо гостей сьогодні з нами Олександра Назарова з ініціативної групи Дім Друзів та Ірина Косова з групи «30 листопада. Ви займаєтесь допомогою людям людям, які хочуть залишити Крим у зв'язку з тим, що там напружена політична ситуація. Правильно? Так, это действительно так. На самом деле инициатива Дом друзей возникла не только для помощи людям, которые хотят уехать из Крыма, но в целом для помощи тем, кто чувствует себя в небезопасности в своих регионах. Ну, так сложилось, что сейчас это, конечно, Крым, но это и восточные регионы также. Луганская область, Донецкая область. И, собственно, почему мы назвали это «Дом друзей», мы хотели, чтобы это было максимально человеческой инициативой. То есть мы понимаем, что поскольку в условиях оккупации, а, к сожалению, то, что сейчас происходит, нельзя называть иначе, чем оккупацией части территории Украины иностранным государством, в условиях оккупации количество вынужденных переселенцев может стать таким большим, что потребуется централизованное поселение людей в лагеря беженцев или в какие-то санатории, детские базы отдыха и прочее. Но насколько возможно мы пытаемся показать людям, которые сейчас живут более-менее спокойно в своих западных регионах, в Киеве, что люди, которым нужна помощь, это такие же люди, как они, и вы можете принять их у себя. То есть мы пытаемся делать это максимально по-человечески, просто потому что в такой ситуации мы понимаем, что вынужденным переселенцам крайне тяжело просто Представить само то, что они уезжают из своего дома, где они жили много лет, может быть, там жили их семьи на протяжении последних десятилетий, в совершенно неизвестные районы. И вот мы хотим, чтобы это было именно инициативой про друзей, может быть, не знакомых, но действительно друзей, которые готовы поддержать и помочь. Сири Блеск, как много людей сейчас на радио до вашей организации возвращаются за допомогой? Скажем так, подобных инициатив да, по координации вынужденных переселенцев возникло довольно-таки много. Они сейчас все разрозненные, мы пытаемся их все объединить в какой-то координационный совет, чтобы как минимум наладить эффективную коммуникацию. Это минимум. И э, примерно, допустим, через нашу инициативу да, уже порядка 20 эпизодов было. То есть точно такая, так, такая же ситуация у Александра. Я могу, наверное, чуть уточнить. Мы специально сегодня посчитали поскольку мы объединили наши инициативы, сколько кейсов, в смысле сколько за, за, запросов на переселение мы получили, получилось, что около 60. Надо понимать, что 60 это не про 60 человек, это про 60 семей. Семьи бывают разные, от одного человека до там семьи, где действительно по 9 детей. И беда в том, что эти 60, соответственно, надо в среднем умножать, ну, я бы сказала, на 5 на 6. Это только по двум маленьким локальным инициативам тут. Те инициативы, которые мы знаем, например, во Львове, говорят, что когда мы последний раз говорили несколько дней назад, у них было уже около 1300 человек, которые переселены во Львов. И это даже не количество запросов, это, это куда меньшая цифра. Это только те, кого уже смогли перевести из Крыма и поселить. Поэтому, к сожалению, масштабы того, что сейчас происходит, будут измеряться. Я боюсь, что я очень хочу оказаться не будут измеряться тысячами. Интенсивность тут возрастает. Разумеется, то есть часть из тех, кто к нам обратился, говорят, вы понимаете, там, мы готовы ехать, но мы хотим дождаться результатов референдума. В принципе, никто не льстит себе тем, что сейчас вот, условно говоря, Крым вдруг решит оставаться в составе Украины, и все станет хорошо. Нет, потому что люди говорят о том, понимаете, у меня дома, как человек сам это описывает, у меня дома гражданская война. Меня выгнали родители жены, сказав, что я бандеровец. Беда в том, что вот эти вот связи, вот это вот, ну, не знаю, это глупо звучит, ткань человеческих отношений, она уже порвана. Чтобы ее восстановить, даже при самом благоприятном, условно говоря, политическом раскладе, потребуются такие, извините, десятилетия, что мы будем расхлебывать с вами это еще очень много лет. И Интенсивность возрастает, часть людей уезжает после референдума, часть пытается понять, как они могут выехать максимально комфортным для себя образом, часть не готова оставлять дома, но понимает, что с этим придется что-то делать. Беда ведь не только в том, что люди уезжают, беда в том, что люди не могут уехать многие. Кто-то не может уехать, потому что не было одно время билетов ни в, ни в какие направления из тех, что были людям нужны. Часть не могла выехать на машинах с крымскими номерами, потому что на блокпостах эти машины просто не пропускали. Кто-то готов уехать после того, как продаст дом, но не работают нотариусы то есть никакие сделки именем Украины не совершаются на протяжении последних дней. Кому-то просто, ну, элементарно не, ну, как бы, не на что уехать. И мы пытаемся продумать, что мы можем сделать в таких случаях. Там у кого-то такое количество детей, что надо понять, куда можно поселить такую большую группу. То есть ситуации очень разные. Там вот, ну, как бы, как нам кажется довольно забавных, нам как людям, которые не, которым сейчас не надо уезжать, говорят: я поеду только с собачкой. Так это не смешно на самом деле. То есть у человека есть что-то близкое, там живое и важное. Вывести собаку сложно. Что? на поезде, что на машине. И до тех пор, пока человек не может с собой хотя бы из своего дома хотя бы собаку свою забрать, он или она никуда ехать не готовы. И ну, мы должны, как бы, насколько можем, настолько по-человечески относиться к людям, которые уезжают. Вы близко спокойно с этими людьми, насколько я понимаю. Какая за тебя мотивация у них? Вы решили, чему они решают ехать? Ну, они чувствуют, прежде всего, чувствуют опасность. Может быть, реальные угрозы, а может быть, они, ну, скажем так, без перспективности перспективность уже нахожить, быть в Крыму. Допустим, недавно, да, я разговаривала, даже вчера, с Феодосией, женщина, которая собирается уезжать, она говорит, ну что, ну хорошо, ну день, два, три, ну месяц. Но уже понятно, что посевная сорвана, да, рано или поздно уже начнется перебои с продуктами питания. То есть это уже, ну, скажем так, многие это понимают, многие будут еще прозревать со временем, да. И вот в такой ситуации, а многих еще очень сильно пугает обилие российских войск на территории. То есть это танки и это как бы действует на психику серьезно. Давайте я попробую сейчас как-то вкратце вообще описать, какого типа люди с какими проблемами обращаются, потому что это поможет ответить на ваш вопрос про мотивацию. Ну, мы очень условно видим такие большие группы. Ну, они разного размера, конечно, но так или иначе все присутствуют. То есть это не единичные случаи. Это гражданские активистки и активисты, которые действуют э, много лет на территории Крыма, занимаясь самыми разными темами, связанными с защитой прав человека. Они понимают, что как только власть поменяется, им там, извините, не жить. А, это э, представители, представительницы религиозных групп. Это мусульмане, прежде всего, верующие. Это в том числе представители иудейской общины движение Хасидов Хабат Любавич официально покинуло Крым, сказав, что там небезопасно, потому что с приходом российских войск количество антисемитских проявлений, проявлений да, происшествий возросло в разы. И они не готовы находиться там и не готовы рекомендовать своим последователям, последовательницам оставаться там, подвергать себя небезопасности. Это люди, которые так или иначе связаны с украинистикой студенты преподаватели вузов семьи да это семьи военных большая группа это беженцы то есть в отличие от вынужденных переселенцев это граждане других государств которые приехали в Украину обратившись к ней за помощью как то Украина обязалась предоставлять которые так сложилось что если это мусульмане придерживающихся определенных течений ислама которые там часто Упрощенно называют фундаменталистскими течениями в исламе, живут в Крыму просто потому, что им там ближе к ну, и, и по климату, и по инфраструктуре, к тому, к чему они привыкли. То есть, это люди, которые вынуждены бежать дважды. Первый раз из своей страны, второй раз из той территории, которую они хоть как-то попытались обжить. Это крымские татарки, крымские татары, разумеется. То есть, Количество людей такое большое, что представлены самые-самые разные группы. Нельзя сказать, что кого-то в Крыму это не затронуло или mm -hmm. не затронет. Просто звучит, там, в ЗМИ, если то говорите, что, зачем там ЗМИ, что после отклада ты еще, что крымский татар на задовольны это тем, так. что происходит в Украине. Это не так, это действительно не так. И, к сожалению, мы можем спрогнозировать, что из той прослойки людей, которые сейчас радуются условно приходу России, часть тоже будет вынуждена уехать, просто потому что практики российских политик, так сказать, то, что Россия приносит с собой как демократия, будет подавлять и их тоже. То есть в тот момент, когда они поймут, что у них нет возможности работать в своих газетах. Ну, да, они я понимаю. Дел... Крымский референдум – это то самое, что российская демократия, приблизно в, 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 в одного поля термина. Да, поэтому, к сожалению, затронет всех так или иначе, если не самих людей напрямую, то их семьи. И это то, с чем следующие много лет придется жить всем. Как много людей которые готовы принять этих беженцев из Крыма? Вот по нашим двум инициативам сейчас мы насчитали около 150 обращений от людей, которые готовы принять и поселить у себя. Это тоже очень разные люди, начиная от «у меня можно жить на диване на кухне», это прямая цитата, до «я владелец частной усадьбы, там есть 15 домиков, я могу семь из них отдать под поселение людей, которым сейчас это нужнее, естественно, бесплатно». То есть 150 сто п'ятдесят теж надум В этом случае я би сказала, що примерно на полтора-два. Тобто у нас где-то около двохсот э, Ми Будемо сподіватися, що після цього кількість людей, які готові прийняти людей з Криму, буде я зростати. Просто. Давайте да. подивимось про сюжет, про те про біженців з Криму у Львові, а потім продовжимо нашу розмову. На Адель із двома дітьми, двома сестричками і дідусем, тікала з неспокійного Криму. У Севастополі. Враження, російські війська стріляли у повітря, коли до них йшли наші українські війська, які були зовсім обізброєні. Тому це викликало такі думки. Що якщо вони захочуть, то вони будуть стріляти просто по всім. Тому що як вони вони відповідають на всі питання, це є такий приказ. У наймолодшої самії від подорожі піднялась температура. Діти вперше так далеко від дому. Вони сором'язливі та неговіркі. Війна не говіркі. Вайна там на Не дуже хотіла поїхати. А чому? Ну, тому що я привикла там, вдома сидіти. Молоде подружжя Тарас та Тоня. Дві кімнати свого трикімнатного помешкання віддали біженцям. Кружечки у нас тут, стрілки. Добре. Прибори здесь. Борщ здесь. Тараж готує. Жена, жена. Кажуть, про потребу розмістити у себе кримських татар дізнались і соцмереж. І ні на мить не вагались. Ми хотіли насамперед допомогти людям, щоб вони приїхали мало куди приїхати і е, якось перечекали ті події. Не очікував такого саме. Ну, будемо надіятися. это наше знакомство, но вот все это явление временное, чтобы это кануло в историю, чтобы мир восторжествовал. И надеюсь, что так оно и будет. Но для этого мы должны бороться всем миром. Конечно. По недопущению. Рашколи України, слава Україні! Героям слава координатор поселення біженців розповідає: окрім житла кримчанам, придумали і розважальну програму екскурсії, а для дітей навіть навчання. Зголосилася сьогодні одна приватна школа займатися безкоштовно дітьми від трьох років до п'ятого класу. Зголосилося один басейн, готові безкоштовно займатися з дітьми плаванням. За словами координатора, до Львова частина біженців не доїжджає. Їх перехоплюють родини з інших областей і селять у себе. Наталка Волосацька, Олександр Бригадира, Львів, новини 2+,2. Скажіть, будь ласка, люди, які їдуть з Криму, вони як вони розраховують? Вони розуміють, що вони йдуть, ймовірно, надовго? Чи все ж є надія в них повернуться з ними ближче спілкуватись, ніж ми тому? Це особисто тяжело. І, мабуть, кожен чоловік це способен зрозуміти і почувствувати на себе. А надіжди не оставляють, скажімо так. Скоро возвращение. На самом деле мы не можем никого, естественно, агитировать или призывать уехать. Это выбор, ну, наверное, один из самых сложных, который человек вообще в жизни может сделать. Все, что мы можем сделать, это объяснить людям, желательно в тот момент, когда они еще у себя дома, что тут есть люди, которым они не безразличны, которые готовы их принять, поддержать в самых разных ситуациях. То есть я. В обычной жизни, то, что сейчас называется до Майдана, жизни, я занималась и занимаюсь до сих пор помощью беженцам. Я в страшном сне не могла представить, что в Украине появятся вынужденные переселенцы. Украина не имеет опыта общения с вынужденными переселенцами. Это первый опыт за 23 года независимости. Нет на самом деле ни законодательных актов, которые хоть как-то этот статус регулируют. Нет практики приема у себя таких людей. И это ну, некий тест, насколько мы как, как, общество, как, как люди, которые вместе живут в стране, готовы с этой ситуацией справляться. Скажите, пожалуйста, почему вы справитесь с этой ситуацией без помощи государственных органов власти? Можно я прокомментирую этот вопрос. Я хотела бы вот как раз на этом моменте акцентировать, что проблему вынужденных преселенцев не решить на плечах только общественных, общественно активных людей, да. Должны активно подключаться государственные органы, прежде всего Кабинет министра, который может создать соответствующий там орган по координации, который может решать проблемы на на уровне государственных органов исполнительной власти. То есть это подключается туда и Министерство охраны здоровья, Министерство образования, Государственная миграционная служба. То есть между собой эти службы должны быть координироваться да, одним каким-то координационным органом государственным. И решать проблемы все связанные с вынужденными переселенцами. Там прежде всего получить статус, соответствующие документы и права. И опять таки обращение к международным организациям по этой проблематике, да. Например, ВКБ ООН, которая занимается вынужденными переселенцами, но они должны иметь правовые юридические основания. То есть люди должны получить этот официальный статус и обращение к, к официальное обращение от наших органов власти к ОВКБО. Еще тут да, да, можно вообще идти все просто побожения, потому что ну, в прямом эфире озвучитает... Mm -hmm. Да, Артоплак. есть еще одна вещь, она важная, она не связана напрямую сейчас с Крымом, моя организация проект «Без границ» Центра социальные действия, несколько дней назад выпустила заявление. Помимо темы внутренних переселенцев, там была еще одна очень важная вещь про то, что, насколько мы знаем, люди, которые выходят в том числе в России на антивоенные акции или выступают в СМИ, говоря о том, что война недопустима, это худшее, что можно представить, это провал всей политики России, это на самом деле катастрофы и для России тоже, они подвергаются там тоже преследованиям, начиная от задержаний, как мы помним, только за первые несколько дней на акциях в России было задержано около 800 человек, так и э, таким вещам, как незаконные увольнения. Вспомним историю с профессором Зубовым, которого сначала уволили из МГИМО, но потом, к счастью, наверное, когда... Э, об этом стали говорить все больше и больше, и вышло очень много публикаций. Гимо пошло на попятную и сказала, что на самом деле профессора не увольняли, как же можно, замечательный профессор. Так вот, в нашем обращении мы говорим о том, что мы готовы оказывать консультацию и содействие тем людям, которые за свои антивоенные позиции были вынуждены или будут вынуждены бежать из России. Мы должны помнить о том, что на самом деле россияне — это не, не про врагов, это не про каких-то плохих людей. Огромное количество россиян оказывает такую поддержку, как только может, вплоть до того, что у нас есть люди, которые готовы поселить у себя беженцев из Крыма, которые сами живут в России. Ну, то есть это, это, это про очень нормальные человеческие отношения. Мы готовы помогать этим людям, консультировать их по поводу получения статуса беженца здесь. И также мы готовы это делать с теми российскими военнослужащими, которые откажутся выполнять преступный приказ. Мы понимаем, что такие случаи могут быть. Мы должны не оставлять этих людей без помощи тоже. Это будет на самом деле Большой, наверное, большой и очень важный шаг у каждого человека, который выступает против войны. Мы понимаем, что часть из них за это может поплатиться, в том числе, своей свободой. Мы должны быть готовыми принять этих людей у себя в Украине также. Дружиака вам.